выехала следственная оперативная группа. На момент опроса, это было 24 го потерпевший отказался от каких-либо пояснений по данному поводу, ссылаясь на статью 63 Конституции Украины, сослался и сказал, чтобы от показаний в отношении себя отказываюсь. Также он обратился с заявлением о том, чтобы прекратить всяческое разбирательство. Органы милиции, с учетом того, что потерпевший является участником АТО, повторно направили туда следственно-оперативную группу к потерпевшему и в результате чего потерпевший обратился с письменным заявлением о том, чтобы привлечь неизвестных лиц, которые в ночь 23 на 24 нанесли ему телесные повреждения. И на данный момент заявление зарегистрировано, внесено в единый реестр досудебных расследований. На данный момент проводится следственно-оперативное действие по установлению граждан, которые нанесли телесные повреждения участнику АТО, потерпевшим в результате драки. По результатам расследования дополнительно сообщим, какие приняты будет решение в рамках закона. but